О, какой прекрасный боевой топор! Тяжеленный! Так у него же нарушен баланс! Он не предназначен для рук демона, копавшегося во тьме. Однако же, вы действительно глупые и невезучие. Нарочно пришли в мой трактир умереть. Ты что, не человек? Я человек. Только... Я еще и тот, кто стоит над всеми народами. Я член семи смертных грехов. Почему заповедь на тебя не действует? Очевидно же. Невозможно испытывать ненависть к тем, кто слабее тебя. Я испытываю к тебе лишь жалость. Как высокомерно. Такой уж я, грех гордыни. Львиный грех Эсканор. What's this? The commandment doesn't work on him? Of course it doesn't. Why should I bear any hatred towards someone who's obviously weaker than myself? All I feel is pity. They know I'm a big boss, got a big boss in this bitch. They know I'm a big talker, have my big body in they shit. Know it's how me, bitch, R.I.P. Bitch, they die. Turn the light on my side. Peace, how the lights off. Девчонка с такой же магией, что у греха льва Эсканора. Что ты заладил с этим Эсканором? Достал! Я человек. Только я еще и тот, кто стоит над всеми народами. Я член семи смертных грехов. Грех гордыни. Великий львиный грех Эсканор. Give me some time to think. I'm in the bathroom looking at me. Facing the mirror is all I need. Wait until the Reaper takes my life. Never gonna get me out alive. I will live 1,000 million lives. My patience is waning. Is this entertaining? My patience is waning. Is this entertaining?